Привет! Это подкаст лайфхакера по Варваре Ти. Меня зовут Даша Бакина. В каждом выпуске мы запоминаем 3 английских слова и их перевод на русский язык с помощью ассоциаций. В этом выпуске запомним слова, связанные с осенью. Puddle – лужа, wind – ветер, dirt – грязь. Puddle – лужа. Звучит почти как глагол paddle. Puddle. Попробуем запомнить это слово с помощью падающих в лужу листьев. Представьте, что пошли прогуляться в парке. Выдался погожий осенний день, и это несмотря на то, что накануне шел дождь. Золотая листва шуршала под ногами. Солнце приятно грело лицо. С дерева рядом с вами неторопливо падал лист. Через секунду он опустился прямо в лужу и поплыл, как маленький золотой кораблик. Закрепим. Лист красиво падал в лужу. Puddle – лужа. Wind – ветер. По звучанию напоминает слово wind. Wind. Давайте вообразим старый ржавый винтовой самолет. Он уже много лет не поднимается в небо, а ему очень хотелось бы. Однажды его грусть заметил пролетающий мимо ветер и решил подбодрить старичка. Ветер закружил винт самолета так сильно, что тому на секунду показалось, что он снова взлетел. Закрепим. Ветер закружил винт старого самолета. Wind – ветер. Последнее слово – dirt – грязь. Напоминает часть фразы «дать дёру», то есть убежать. Dirt. Уносить ноги в ассоциации к этому слову будет персонаж, чье название также напоминает dirt – черт. Итак, вообразите черта, который прогуливается в лесу. Он сбежал от адской суеты, чтобы насладиться звуками природы и отдохнуть. Но его мирную прогулку прервал громкий человеческий смех. Черт испугался и попытался дать дёру, но не заметил, как за секунду до переполоха наступил в грязь копытами и увяз. Как оказалось, смеялся местный егерь. Он заметил перепуганного черта, помог ему выбраться из грязевой ловушки и попросил гулять в другом месте, чтобы не пугать здешнюю живность. Go away. Итак, повторим. Черт попытался дать дёру, но увяз в грязи. Dirt – грязь. Давайте повторим все 3 слова. Пока я озвучиваю ассоциацию, попробуйте назвать слово на английском и его перевод. Лист красиво падал в лужу. Puddle – лужа. Ветер закружил винт старого самолета. Wind – ветер. Черт попытался дать дёру, но увяз в грязи. Dirt – грязь. Это был финальный выпуск 1-го сезона подкаста по Варваре Ти. Мы уходим на перерыв, а вы пока подписывайтесь на нас на Яндекс.Музыке, Apple подкастах, Soundstream, Звуке, ВК-музыке и других удобных платформах, чтобы запоминать новые английские слова вместе с нами. Пишите в комментариях, какие темы и слова вы бы хотели услышать в следующих выпусках. А еще ставьте нам лайки и звездочки. Благодаря этому наш подкаст смогут услышать больше людей. С вами была Даша Бакина. Вместе со мной над эпизодом работали переводчик Лиза Захарова, редактор Кирилл Краснов, звукорежиссер Кирилл Виницкий. До встречи в следующем сезоне.